Москва. Without you on my mind. ДНХ просто великолепен, это просто грандиозно, ребят. Взметался пожар голубой, позабылись родимые дали. Первый раз я запел про любовь, первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщину зелье падки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Не бы только смотреть на тебя, видеть глаз золотокарем, и чтоб прошлого не любя, то уйти не смогла к другому. Поступ нежный, тонкий стан, если б знал это сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только б тонко касаться руки. И волос твоих цветом восемь. Я б навеки пошел за тобой, хоть в свои, хоть в чужие дали. Первый раз я запел про любовь, первый раз отрекаюсь скандалить. Видна вся Москва. Вид просто эпический. Красная площадь совершенно потрясающая. Гулять здесь можно бесконечно. Ать.
Укусит, полижет. Добрая, отзывчивая. Хорош. Колокольня Иван Великий звонится. My soul is running on a path that I cannot reach. My brain is shining. Находимся в самом центре России, матушки. Всем привет. Гуляю по Соборной площади. Здесь очень клево, вообще супер. Прямо история. 40 тонн мощи. А вот это постройка 15 века. Царь-колокол. 200 тонн. Архангельский собор. Усыпальница царей. Благовещенский собор. Здесь еще молился Иван Грозный. Да уж, с этого ракурса Кремль я еще не видел. Вот она. Оружейная палата. Москва. Встретил бабе лето в Москве. Погода просто офигенная, 26 градусов тепла. Лето, господа. Феномен Чехова в человечности, в понимании человеческой психологии. Находимся на орбитальной станции Мир. Сзади Москва-Сити, хай-тек по-русски.
Мы продолжим движение, как только получим сигнал.